Здравствуйте, уважаемые зрители! Я опять иду по улице. Здесь, наверное, грохочет машина. Я не знаю, как с этой бедой справиться. Ну как? Это просто кошмар какой-то. Ветер падает. Все. Опять нифига не слышно. Как от этого ветра избавиться? Да, не забудьте написать. Как вы избавляетесь от ветра на улице? Или какие-то советы, может, есть. В носок я телефон уже одевала. Не помогает носок. Я одевала нижнюю часть телефона, там, где микрофон, в носок. Но не помогает. Такая дорога страшная. Ну, какая есть. У нас, кстати, в Латвии тут, да? У нас тут еще много еще от совка осталось. Очень много от совка. Вот все эти вот дома, это все с того времени. Они все разваливаются. Они такие все страшные. Ой. Вот в Европе там, которой не было Советским Союзом, я не даю оценку, хорошо это или плохо, но там нет таких домов. Нет. Там нет такой застройки. Люди как-то все живут и нормально живут. Но они не живут в этих подъездах. Это страшенно. И что это за дома? Ну что это? Хрущевки одни и вот это, вот коробки вот эти. Фу. Это наследие того, совка. Повторяю, я не даю этому оценку. Хорошо это или плохо, но было и было. Но дома вот эти остались, они все разваливаются, у них уже прошел весь срок реализации, или как это называется. Короче, их только под снос. Куда это все дома можно теперь посносить? Куда? А люди куда? А страшно это ужас. Ужас. Вот дома, там вот стенку сделали, да, обшили чем-то. Пытаются эти дома хоть как-то что-то сделать, но все равно они страшные. Так, вот. Значит, напишите, как избавиться от ветра на улице с телефоном. Не знаю, в настройках посмотрела, ничего там нету. Ладно, все. Машина, я уже стесняюсь говорить. Все. Спасибо, что смотрели. До свидания. Все, пока-пока. Автобус проехал, грохота, наверное. Я не знаю, куда деваться. В лесу только снимать. Эти машины достали. Слушайте, я стала обращать внимание. Все разрисовано. Все дома. Я уже под машину не попала. Фу, господи. Хотя они должны пропускать в этих улочках. Это самое, у пешеходов всегда есть преимущество. На всех этих поворотах во дворе. У пешеходов там преимущество. Почему? Я сама водитель со стажем знаю. Так, сейчас еще и браслет включить под ногами. Ой, я не знаю. Ой, боже мой. Фу, я устала, я там тяну сетки всякой еды себе. Мороженое. Сверху лежит мороженое. Я, кстати, хочу похудеть на 10 килограмм. Да, у меня задача похудеть на 10 килограмм. И я тащу себе мороженое при этом тоже. Я могу отказаться от чего угодно, от сахара. Сахар, вот дома нет сахара, я его не купила. Потому что одна молекула сахара превращается в 3 молекулы жира. Ну, ужас. Я руками устала, боже. Тяжело, там свекла еще. Ой. Свеклу еще буду есть. А свекла и морковка тертая, сырая. Повторяю, натертая, кстати, свекла сырая, это очень вкусно. И морковка сырая. Все это вместе трешь. И получается салат-щетка. Понятно? Вот. Кстати, вот свекла сырая, натертая на крупной терке. Да. Очень хорошо. Очень хорошо. Вот я не знаю, морковка в доме есть свекла. Но надо, чтобы свекла была свежая, чтобы она не была такая, знаете, бывает мягкая, уже вяленая. И тогда уже в ней никакого толку. Надо, чтобы она была сочная. А не мягкая. Мягкую же надо варить, только в салат, черт не знает, куда ее. Вот. Фу, я же еле потянула эту сетку, тяжело. Фу. Ой. Так, подождите. Ой.
Все, ладно, я буду ложить телефон, потому что пошел еще какой-то снег, то ли дождь, непонятно. Он меня сейчас заляпает весь. Всё, пока. Да, напишите. Если не знаете, только напишите. Не знаю. Чтобы я знала, что я тоже не одна, я не знаю. Про ветер в телефоне, как снимать, чтобы не было ветра и шума городского.